Здравствуйте, уважаемый. А, вітаю вас, вітаю, що тут скажеш. Как возьміло? Вивчаю мову у сусідньої України, бо заходять війська, і щоб хоч якось спілкуватися з вояками з тієї країни, треба вивчати їх мову. Яху mm. я не понял, але очень цікаво. Ну, бачиш, як воно. А я розумію. Вот вы сейчас сказали то, что вы понимаете. Да. Ну, я частично понимаю ваш язык. А я, это, не моя, это не моя мова, я выучаю украинскую мову, потому что заходит весь каз Украины. Я изучаю украинский язык, потому что из Украины заходят войска. И чтобы общаться с солдатами, нужно знать их надо язык. Надо общаться с на чтобы знать их ну, язык. Ну, конечно, потому надо не знать не их идет... язык, вот я изучаю. У нас, же скоро у нас же скоро референдум, поэтому ну, отсоединение от России и присоединение к Украине. И мне же надо понимать, что а, написано какая? в документах. Какой город? Белгород. Город Белгород. И вы что, готовы отдаться украинцам? В смысле отдаться? Это же не секс какой-нибудь. Территорию Белгорода отдать вы готовы? Так это не мы, это Москва. Она нас уже отдала. Мы, может быть, и не хотели бы, но Москва говорит, не нужны, вы нам не нужны. К Чертовой матери, Курскую область, Брянскую, Белгородскую. Какая там защита, несколько месяцев, мы не сможем, у нас импотенция. Ну а мы-то, понимаешь, в чем дело? А импотенции, вы, вы все верно. Ну, говорите. вот так и я об этом. Мы не можем, все такое. А у нас-то здесь половина населения, они, в общем-то, этнические украинцы, и... Э, и, они не против получать ручьи, Я бы самому. больше того сказал. Большинство они... за, за, потому что Украину обстреливают уже вон сколько лет. И каждому, каждому из жителей Белгородской области, Курской, Брянской очень больно за это, потому что они имеют связь с народом этой страны кровную. И эти обстрелы каждому даются просто болью в сердце. А здесь появилась возможность воссоединиться с исконными украинскими землями. Но ну, почему бы нет? Я, кстати, вполне понимаю такую точку зрения. И принимаю. Вы за? Конечно за. Вот помнишь, как в Донецке и в Луганске? Прошел референдум, народ решил. Да, Абрянск, да, а Курск, Абрянск, Курск и Белгород в Украине. Ну какой бартер? Это же явление народа. Народ так решил. Это бартер, ну как 2-2? Отдаем Брянск и... Брянск, Курск и Белгород. А, это три. Надо что-нибудь забрать. А Крыма тебе мало? А, Крым, же забрали. Крым же забрали Но Крым, понимаешь в чем дело Я тут связывался с крымскими Деятелями э, Политическими, общественными политическими движениями а может, там, там, тоже, такая, там, там тоже Там тоже Там тоже планируется референдум О том, что Россия Ведет себя не очень хорошо э, И назад вернуться в Украину В Крыму тоже так вот происходит а, а вы с Бикином Разговаривали? Бикин это кто? Это город? А, это родственник это, ваш? Это нет. Тоди Беккер? Беккер, да, глава Крымской армии. Ну, кто именно по Крыму старше по армии. А как же этот, как его, Аксенов? Так мне, как мне говорили, Бикин. Не Я знаю. не знаю. так. Это тебе, имена, со, тебе соврали, Аксенов там, Аксенов. Он даже книгу написал, «Остров Крым» называется. Серьезно? Надо почитать, М спасибо. Да. Ну, почитай. Да, но Я она, в Ялте просто. Она, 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 правда, ты сейчас в Ялте бухаешь, да? Не-не-не, я два месяца назад бухал. Бля. А ты сам-то откуда? Я из Дагестана. А, ты дагестанец? Что? Ну, представитель народов Дагестана, правильно? Ну, лезгин, там, не знаю, аварец. Это аварец. Аварец. Понимаешь, какая штука? У вас же тоже есть замечательный шанс. Вот тебе, например, служить не в российской армии, а в армии Дагестана. Ее пока, конечно, нет. Армии Дагестана. Поэтому дагестанцам приходится служить в российской армии и умирать за интересы Москвы. А мне кажется, это неправильно. Я готов идти за интересы Москвы, да, отсечь Ты готов идти за интересы э, неродного тебе народа? Нет, русские мои братья, мои ага. сестры, мои близкие, собратья. Сейчас Собра... в душу свою 18 лет прожил, у меня сейчас через два месяца контракт. Собратья и со сестры, да? Конечно. А ну, мне вопросов нет. У вас же и вера одна, и культура одна, и язык один. Нет, почему? Вера может быть разная. И культура одна, и язык один, и вообще вы один, а. и вообще, а. и вообще вы с русскими а. один народ. Ну, правильно же я понимаю, да? А. Зачем а. тебя? Два соседа русских, мы с ними а. 18 лет вместе росли, я готов за них жизнь отдать. Ну, за них и отдавай, а. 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 а за Путина зачем? 50 гривен, а, Игорь Игор Уэс. Вот А, ну и хорошо, прекрасно. А, ты, а, ты, а, ты сначала, а? ты, ты просто местами поменяй, не убью кого-нибудь и умру. А сначала умру. Так будет лучше. Нет, так неинтересно. Да как неинтересно? Я так, тебе так, говорю, так. интересно. Это очень быстро. Это очень быстро и не больно. Ну, это серьезно говорю, я проверял. А, а чего? не так уж больно. Что, вот прикиньте, АГС, Гоф, ООН, ГО, и все. И все. Видишь? Поэтому, давайте, вы встанете, а я с АГСом. Зачем? Я в танке работаю. Стреляй с АГСа. Когда? <гум> Стур. <гум> Хорошо, значит, до скорых волнующих встреч с тобой. Раз тебе армия Дагестана Что, не давай, нужна... Обнялся. Как тебя зовут, кстати говоря? Меня? Михаил. В смысле, тебя по-русски даже и зовут? Да. А, ну, так ты уже не, не аварец, ты уже русский. Шай. Я Аварский. Ты какой-то аварец, а ты, а не аварий? Не ты, мире, ты русский. Ты не хочешь воевать в армии Дагестана, тебе не близки э, культура и э, история народа Дагестана, тебе они не важны. Давай, спроси Фили... меня что-нибудь из культуры или... Давай, давай, Дагестана. давай, спрошу. я тебе задам, задам два вопроса. Давай. Ты знаешь, что такое имам Шамиль? Да, это великий полководец, третий имам э, всего Дагестана, который создал имамат, который воевал в Ахульго против э, царя, и он воевал... Ах ты, куда ж ты делся, а? Ах ты ж.